Часто мои коллеги спрашивают, а как лечить детей, у которых длительный и бывает мучительный даже кашель? Прежде всего, я бы направила ребенка к лор-врачу, потому что, как правило, у деток страдает верхние дыхательные пути, то есть не дышит нос. И сегодня у нас день будет посвящен деткам. Что я могу сказать? Если у ребенка имеется уже длительный кашель, мы говорим хронический, более 8 недель, то проверьте прежде всего нос. Закройте одну носовую ноздрю, вторую ноздрю, подышите с ним, похрюкайте так, чтобы просто понимать, носовое дыхание открыто или нет. Если все-таки нос дышит, то, конечно же, будем лечить мы, пульмонологи деток. Но какие же есть особенности у детей? У деток очень повышенная вязкость бронхиального секрета, и им очень тяжело откашлять густую вязкую мокроту. У них идет нарушение скольжения мокроты, она как бы цепляется за трахеобронхиальное дерево. Недостаточность, активность мерцательного эпителия бронхов, то есть еще хорошо не сформирован мукоцилиарный клиренс. Недостаточность синтеза сурфактанта, и начиная уже с 5-6-летнего возраста в механизме возникновения кашля приобретает бронхоспазм и гиперреактивность. Лечите детей правильно. Ваш пульмонолог.